День за днем корреспонденты нашего телеканала следят за всем, что происходит у нас в республике и за ее пределами. И сегодня, завершая неделю и подводя ее итоги, мы расскажем вам о самых интересных событиях и, конечно, людях, с которыми нам удалось встретиться и пообщаться. Вы смотрите итоговую программу «Якутия. День за днем». Меня зовут Иван Лазаренко, и вот о чем мы расскажем вам сегодня. Вакцинация от COVID-19 идет полным ходом, однако региональные власти допускают усиление ограничительных мер в случае ухудшения эпидобстановки. Сейчас принимается решение о введении ограничительных мероприятий по проведению массовых мероприятий, посвященных Дню Республики и на первомайские праздники. Пожары с гибелью людей продолжаются. С начала года жертвами стихии стали 36 человек. Стучалась к ним, кричала, что надо вызывать пожарников. Но никто не вышел и никто мне не ответил. Из провинциального северного городка в достойную современную нефтегазодобывающую столицу Якутии в Ленске полным ходом идет реализация программы по переселению из ветхого жилья. В Ленском районе, в городе Ленске, у нас самый большой объем аварийного жилья в отдельно взятом населенном пункте. Каким образом контролировать, что смотрят наши дети и вообще возможно ли это сделать? Они фильтруют контенты, они запрещают детям заходить в нежелательные сайты, использовать нежелательное программное обеспечение. Решит ли раздельный сбор мусора экологическую обстановку в регионе? Но переработки вторсырья в столице узнали мои коллеги. Летом, когда, вообще в теплое время года, когда есть возможность вывозить мусор, то мы этим занимаемся. А зимой тут нереально. Обо всем этом и не только мы расскажем вам в ближайший час. Начнем с официальной повестки. В ходе рабочей командировки глава Якутии Айсен Николаев побывал в старейшем поселении Нерюнгринского района, селе Иенгра. Сейчас здесь проживает около 1300 человек, большинство из которых сохраняют традиционный уклад жизни, занимаются оленеводством и охотой. Это одно из немногих мест в мире, где сохраняется культура и язык эвенкийского народа. В ходе встречи с населением прозвучали просьбы об усилении работы в рамках реализации закона об этнологической экспертизе, о развитии учебно-методической базы эвенкийского языка, строительстве нового здания для пожарного депо, помощи жителям в приобретении экономичных котлов длительного горения и многом другом. Отвечая на вопросы жителей, Айсен Николаев подчеркнул, что государственная политика в республике направлена не только на сохранение сельских поселений, но и на их развитие. Необходимо полностью решить вопросы благоустройства, строительства социальных объектов, сохранить традиционные отрасли хозяйствования. Многие вопросы, которые поднимали жители, будут решены в ближайшие годы, заверил Илдархан. Также глава республики встретился с жителями поселка Чульман, обсудили вопросы переселения из ветхого и аварийного жилья, планы по развитию здравоохранения. Так, уже в сентябре 2022 года откроет двери физкультурно-оздоровительный комплекс с катком, который возводится в Чульмане по программе «Газпром детям». Что касается реконструкции аэропорта в Чульмане, то глава отметил, что появилась возможность существенно сократить время реконструкции взлетно-посадочной полосы до 4 месяцев. Таким образом, работы начнутся 1 июля и уже с 1 ноября 2021 года аэропорт возобновит прием воздушных судов без ограничений. За время реконструкции подрядчик обновит взлетно-посадочную полосу и построит новое служебно-пассажирское здание площадью 9000 квадратных метров с пропускной способностью 300 пассажиров в час. Сегодня готовность объекта составляет 30%. О реконструкции аэропорта смотрите в материале далее. 13 апреля в ходе визита в Нерюнгринский район ход работ по реконструкции главной воздушной гавани Южной Якутии проинспектировал премьер правительства республики Андрей Тарасенко. Судя по экспресс-интервью, председатель правительства был приятно удивлен объемом накопленных инертных материалов, имеющейся на объекте специализированной техникой. В частности, использующийся подрядчиком молдавской компании «Стройдорсервис» специализированный укладчик твердого бетона фирмы «Гамака», высокопроизводительный и обеспечивающий максимально высокое качество покрытия, один из двух имеющихся в стране в целом. Очень скоро от его производительности, достигающей 70 см в минуту, будет зависеть многое, в том числе максимально быстрая сдача взлетно-посадочной полосы. Взлетно-посадочная полоса будет
сдана в эксплуатацию 1 ноября 2021 года. На объекте мы отметили максимально высокую культуру производства, слаженность и четкость в работе коллектива подрядной организации компании «Стройдорсервис». Компания давно известна в сфере дорожного, промышленного и гражданского строительства и четко осознает важность соблюдения сроков сдачи важного объекта. Аэропорт обретет также новое здание аэровокзала. Здание аэровокзала планируется сдача в сентябре 2022 года. Руководитель подрядной организации обратился в управление архитектуры при главе республики, чтобы с помощью специалистов управления на стадии подбора материалов придать строящемуся объекту уникальный архитектурный и дизайнерский код. Уже сделаны первые шаги в этом направлении. Ну, вообще нужно отметить, что социальная ответственность таких подрядных организаций очень редко встречается. Мы, конечно, очень рады, что именно по Чульману, по таким серьезным объектам, как, например, аэропорт, сегодня востребованы именно наша сфера дизайна, архитектуры. Мы со стороны управления архитектуры уже подобрали потенциальных коллег, которые желают работать по этому проекту, и уверены, что при таком взаимодействии мы получим современный объект. То есть мы сейчас поможем ему с подбором материалов современных, с более эффективными экономическими решениями. И, конечно же, когда подключаются профессионалы, архитекторы, дизайнеры, то обязательно это будет уже совершенно другой архитектурный облик этого объекта. Слаженная работа всех вовлеченных в процесс специалистов – гарантия того, что воздушные врата Южной Якутии обретут неповторимую идентику и визуальный облик. Увидим уже в ближайшее время. Дмитрий Аргунов, Тамара Игнатьева, Вадим Барашков, Нерюнгринский район. Также Айсен Николаев в ходе поездки уже в Мирнинский район принял участие в форуме «Будущее алмазных городов», который прошел в Мирном. Он был посвящен масштабным социальным реформам. В мероприятии также приняли участие генеральный директор «Алроса» Сергей Иванов и глава Мирнинского района Ришат Юзмухаметов. В формате открытого диалога были рассмотрены проблемные социально-экономические вопросы Мирнинского района. Подробнее расскажет Марферина Алексеева. В рамках форума были подробно рассмотрены глобальные проблемы в 4 сферах – здравоохранение, инфраструктура, жилье, а также культура и досуг. Первой в этом списке здравоохранения стоит вовсе не случайно. Несвоевременное, некачественное медицинское обслуживание, ветхое состояние зданий больниц, отсутствие специалистов узкой направленности. Эти пункты стали причиной разработки Минздравом Республики программы развития здравоохранения в районе до 2025 года. В нее вошли капитальные ремонты больниц и поликлиник в 7 населенных пунктах района, приобретение современного медоборудования и автомашин для больниц. На эти цели выделят более 1 миллиарда рублей со средств компании «Алроса», республиканского и районного бюджетов. Для того, чтобы повысить качество жизни населения и привлечь квалифицированных специалистов, компания «Алроса» со следующего года планирует обеспечить работников здравоохранения и системы образования дополнительным оплачиваемым отпуском. Также компания обеспечит учащихся с 5 по 11 классы бесплатным завтраком. Мирнинский район будет единственным районом, где будет организовано бесплатное питание для всех обучающихся Мирнинского района. Это единственный район на территории Республики Саха-Якутия, где работники муниципальных учреждений образования будут получать ежегодно меры поддержки в оплате проезда к месту отпуска. Таких уникальных случаев действительно мало. В блоке «Инфраструктура» были озвучены такие проблемы, как отсутствие мостовых переходов и аварийное состояние ныне действующих мостов. 40% дорог района не соответствуют требованиям, а большая часть дорог – грунтовые. Взлетная полоса Мирнинского аэропорта также не отвечает требованиям, а пропускная способность аэровокзала мала. Строительство в сторону Иркутской области, оно уже начнется. Сейчас участок Мирный, Ленск, практически на завершающей стадии передачи в федеральную собственность. До 2024 года уже работы будут проводиться до ответвления на Консюрях. Ну и дальше работа будет идти с тем, чтобы в 1935 году, как ставится сейчас задача, дорога у нас от Иркутской области, от федеральной трассы до Мирного тоже была здесь полностью круглогодичная в асфальтовом исполнении сделана. И тогда у нас впервые в истории появится так называемый северный широтный автомобильный вход. Актуальнейшей проблемой по-прежнему остается расселение граждан с ветхого и аварийного жилья. Треть жилого фонда района – деревянные, и многие аварийные дома были признаны таковыми только после 2017 года. А это обозначает, что они не включены в действующую республиканскую адресную программу.
Мы видим здесь резервы. Конечно же, можно идти по разным направлениям, и по ним нужно идти. Это и покупка жилья на вторичном рынке, но и все равно я не снимаю это с повестки дня по Минскому району, это строительство нового жилья. Ну, конечно, претензии есть вот по тем домам, которые были построены, но они все-таки, я считаю, что устранимы. В рамках гарантийных обязательств компаний-застройщиков они будут все сделаны. Вот, но в дальнейшем надо новое жилье, эффективное, современное строить, и мы здесь уверены, что Министерство строительства республики вместе с республиканским нашим оператором, департаментом жилищного строительства, сделает все, чтобы с районом этот вопрос реализован. В блоке досуга и культуры опрос жителей показал, что населению не хватает гастрольных зрелищных мероприятий. Есть недостаток крытых детских площадок, парков и зон для досуга. На что компания представила новый проект-конкурс «Территория Алроса». Лучшие социально-общественные проекты, направленные на повышение качества жизни населения и комплексного развития городской среды, получат от компании до 20 миллионов рублей. В целом формат форума понравился всем участникам. Открытое обсуждение проблемных вопросов и предложения для их решения скажутся на качестве жизни населения уже в ближайшем будущем. Марфелина Алексеева, Артем Алексеев. Якутия день за днем. Перейдем к ситуации с коронавирусом. По стране более 8 миллионов человек вакцинировались от COVID-19, заявила вице-премьер страны Татьяна Голикова на итоговой коллегии Минздрава России. Растущие объемы вакцинации населения от коронавируса дают возможность думать о скором снятии ограничений, подчеркнула она. В ходе выступления министр здравоохранения России Михаил Мурашко отметил, что пандемия стала одним из сильнейших вызовов для системы здравоохранения и обусловила негативные демографические тенденции. Между тем, первые прививочные туристы из Германии прошли вакцинацию от коронавируса российской вакциной «Спутник Ви» в Москве. Некоторые туристы рассказали, что были приятно удивлены быстрым процессом вакцинации. Ханс Бланк, оператор туристического агентства «Азуро», сопровождающего туристов, рассказал, что приезда в Россию для прививки ожидают около 500 человек. Стоимость прививочных туров, включая цену вакцины, варьируется от 1 до 3 тысяч евро. Согласно немецкому институту Роберта Коха, обе прививки от коронавируса получили 6,4% населения Германии, а одну дозу 18,5%. Так что для меня наиболее удобным по времени вариантом была вакцинация спутником. Я изучал этот вопрос, и, на мой взгляд, спутник – одна из лучших доступных векторных вакцин. Я думаю, что около 50 стран уже признали ее, поэтому мое мнение основано не на позиции властей Европейского Союза, а на технической квалификации вакцины, на мой взгляд. К сожалению, эпидемиологическая ситуация у нас в регионе стала ухудшаться. На 18 апреля выявлено 72 новых случая коронавирусной инфекции, в том числе в Якутске 42, Алданском районе 11, в Мегино-Кангаласском, Нерюнгринском районах по 5 случаев, в Таттинском районе 4, в Усть-Алданском районе 3, в Ленском и Хангаласском районах по 1 случаю. В случае дальнейшего увеличения числа заболевших коронавирусом якутян региональные власти рассматривают вопрос усиления ограничительных мер. В связи с устойчивым ухудшением эпидемиологической обстановки сейчас принимается решение об введении ограничительных мероприятий по проведению массовых мероприятий, посвященных Дню Республики и на первомайские праздники. Данные ограничения будут введены в тех муниципальных образованиях, где зарегистрирован повышенный рост заболеваемости. Ухудшение эпидемиологической ситуации отмечается, например, в Алданском районе. Но вакцинация продолжается. Порядка 3000 жителей Алданского района смогут получить прививки против COVID-19. Тему продолжит Татьяна Вахнина. Вакцинация против COVID-19 продолжается. На прошлой неделе Алданский район получил очередную партию вакцины Гамковид-Вак в количестве 500 доз. Первый компонент препарата уже освоен. На вторую инъекцию прививочного цикла гражданам надлежит прийти спустя 21 день. Вакцина продолжает поступать. 500 доз мы уже освоили, получили еще 1800 доз гамковид, и уже тоже осваиваем этот объем и обещают нам до конца месяца, как я понимаю, поставку 1200 доз эпивака. Активно прививаются лица старше 65, что радует.
Желающих защититься от COVID-19 по-прежнему много. На прививки алданцы записываются массово. Особенно активны граждане старших поколений. Бесспорную пользу вакцинации признает и молодежь. Вакцина поступила, и мы все очень хорошо вакцинируемся. У нас уже половина студентов провакцинирована. Первую вакцину получили, и вторая вот уже ждем. На минувшей неделе массово были вакцинированы против COVID-19 студенты и преподаватели Алданского медицинского колледжа. Прививки получили свыше 100 человек. Как только вакцина поступила, мы заранее, во-первых, у студентов уже обговорили этот вопрос, и больше 200 человек, если точно сказать, 202 человека желающих подошли для того, чтобы получить прививки. 120 человек получили из студентов, поменьше, чем желающих было, потому что оказались антитела, оказались те, кто получил медотвод на данный момент, но желание это осталось, и они готовы вакцинироваться, перенесены на май месяц. А вообще студенты очень ответственно к этому относятся, потому что многие работали в красной зоне, многие испытали эту болезнь на себе. В последние месяцы в Алданском районе эпидемиологическая обстановка характеризовалась стабильно положительными тенденциями. Между тем, коварный вирус не отступил, и угроза вновь возросла. На начало недели под наблюдением находились более 100 человек. Свыше 20 пациентов получают лечение в стационаре. Пошел у нас рост, заметный рост, и то есть в основном как раз болеют пожилые люди, которые, как правило, не хотят соблюдать меры социального дистанцирования, ношения масок и так далее. Ситуацию может осложнить сезонный рост ОРВИ. Специалисты отмечают увеличение количества случаев простудных заболеваний. Таким образом, возрастает риск перекрестной инфекции. Сезонный подъем ОРВИ у нас с прошлой недели пошел рост. Связано это в основном с тем, что дети вышли с каникул. Рост идет с 3 до 14 лет дети болеют, и также среди взрослых старше 15 лет и далее. То есть у нас практически в 2 раза выросла заболеваемость ОРВИ. Врачи подчеркивают, вакцина-профилактика против COVID-19 – максимально действенный способ защиты от новой коронавирусной инфекции. Необходимо помнить о том, что у людей старшего возраста заболевание зачастую протекает в тяжелых формах. Поставивший прививку человек не станет источником опасности для своих близких. Не стоит забывать и о соблюдении мер безопасности. Татьяна Вахнина, Георгий Баранов, Алдан. Сейчас мы прервемся буквально на минуту. Далее расскажем, как готовятся спасатели к пожароопасному сезону и прохождению паводка на реках региона, а также о страшной трагедии в селе Чапаево Хангаласского района, где в пожаре погибли дети. Мы продолжаем программу. На этой неделе опять полыхали пожары и гибли люди. Так, 13 апреля в результате пожара в селе Суола-Морук Мегино-Кангаласского района повреждены дом и пристрой. На месте пожара были обнаружены тела 2 погибших: мужчины 1956 и женщины 1963 годов рождения. А 15 апреля в пожарно-спасательную службу поступило сообщение о том, что произошел пожар в частном летнем доме в городе Мирный Мирнинского района. На момент прибытия первого пожарного подразделения горело все строение. На месте пожара обнаружены 2 погибших и 1 пострадавший. Накануне в Якутске прошел благотворительный концерт в пользу пострадавших при пожаре 7 апреля в селе Чапаево Хангаласского улуса. Подробности страшной трагедии, которая унесла жизни 2 молодых женщин и 2 маленьких детей, в материале нашего корреспондента Дмитрия Тымырова. 7 апреля в селе Чапаево произошел крупный пожар. Огонь повредил двухэтажное 27-квартирное здание, где в основном проживали учителя местного лицея. Жертвами пожара тогда стали 2 взрослых и 2 ребенка. В тот злополучный день Альбина Николаевна сторожил сгоревшего дома. Вернулась с работы и после ужина смотрела телевизор. Задымление началось 8 часов 46 минут у меня отмечено. Сначала я почувствовала запах дыма, но не встревожилась, потому что мы обычно мусор сжигаем, и балкон у меня был почти открыт. Потом я подошла к окну и увидела скопление народа, очень много людей было и машин, и тогда я ничего не поняла.
Поняла тогда, когда открыла дверь, выглянула в коридор, где была совершенная темень и пахло гарью. Я включила фонарик телефона и побежала по коридору поднимать соседей. Стучалась к ним, кричала, что надо вызывать пожарников. Но никто не вышел и никто мне не ответил. Я добежала до 7-й квартиры, потом вернулась. Это получается у вас первый этаж квартиры, да? Да, на 1-м этаже. Оказывается, все вышли. Действительно, каждый спасался как мог. Многие покинули квартиры через балконы. Телевизор смотрели все, дети в комнате играли. Потом в коридоре шум я услышала, и на улице тоже. Я вышла на балкон, мы на 1-м этаже жили. На балкон вышла, и там увидела людей. Потом зашла и сразу открыла дверь в коридор, и там дым густой уже, черный был. И сразу детей собрали и через балкон людям передали. Сама тоже через балкон вышла. Муж остался, документы забирать. Спастись удалось, увы, не всем. Огненная стихия унесла жизни 4 людей. Это были 2 молодые женщины, которым не было и 30 лет. Одна из них погибла вместе с 2 своими детьми. Второй жертвой оказалась молодая учительница Актемского лицея. Наша Галина Дмитриевна была очень яркой, жизнерадостной, лучезарной. Она очень любила свою работу, очень трудолюбивый человек. Конечно, очень трудно. Всегда останется в нашей памяти такой светлой, жизнерадостной, улыбчивой Галиной Дмитриевной. Именно молодая учительница Галина, по словам очевидцев, начала бить тревогу и просить людей покинуть полыхающий дом. Так, спасая жизни других, погибла сама. Нас проживало там, по-моему, 7 учителей. И вот, как говорят, человека узнаешь в таких экстремальных ситуациях. Все наши учителя вели себя очень достойно. Конечно, хотелось бы в эфире почтить память нашей молодой коллеги Галины Дмитриевны Иннокентьевой, которая после того, как выпроводила через балкон мужа и ребенка, выскочила в коридор, чтобы оповестить соседей. Там и она и упала на крыльце, потому что дым был такой ядовитый. Весь этот дом напичкан синтетикой. Всем погорельцам руководство Актемского лицея и администрация села предложили разместиться в общежитии образовательного комплекса «Ленский край». В Якутске моя сестра живет, младшая. Я ей позвонила, если что, мы туда приедем, сказала. А потом сразу меня Кудаиса, вы где? Вас вызывают там в интернате, сказали. Это кто вызывал вас? А хозяйка нашей квартиры. Арендовали у нее. И вам туда надо переночевать. В итоге уже вы здесь находитесь уже больше недели, да, получается? Какие условия сегодня созданы здесь для погорельцев? Условия очень хорошие. Все чистое белье, И в комнаты нам 2 комнаты дали. По 2 комнатам живем. 3-разовое питание. Очень хорошее. Мы благодарны руководству Малой академии наук, предоставили такую возможность. Здесь нам очень удобно, кормят. Вы переехали сюда одна или вместе со своей семьей? Сколько у вас человек? Я пока одна, дочь студентка.
А уже на следующий день после трагедии администрация Актемского лицея оказала первую финансовую и материальную помощь своим коллегам. Ведь из 27 квартир сгоревшего дома 16 принадлежало работникам лицея. Мы открыли счет сразу на следующий день, 8-го, да? Специальный, ну, не специальный счет, а это был счет для оказания помощи именно для учителей. Это счет был нашего правкома, и в котором перечислялись денежные средства. Да? На сегодняшний день поступило около 1,5 миллиона рублей. Из них мы на тот же день в оперативном порядке комиссия решила на 450 тысяч нашим учителям, которые там непосредственно проживали. Сегодня из числа пострадавших 3 учителей остались без крова. Им пока разрешили разместиться в гостинице. По словам главы села, вопрос о предоставлении земельных участков, где они могут построить жилые дома, решается. На уровне муниципалитета сейчас отрабатывается вопрос предоставления участков пострадавшим семьям и денежная компенсация отрабатывается, да, на муниципальном уровне. Вот те, которые новые участки, там я знаю, что эти участки пока голые, там, ну, инфраструктура пока отсутствует, газ, свет, и этот вопрос решается на уровне муниципалитета. Также продолжается сбор средств для пострадавших. По поручению главы Хангаласского района открыт специальный счет. Все неравнодушные могут внести свою лепту по данным реквизитам. А чтобы люди могли получить эту финансовую помощь, им необходимо срочно восстанавливать документы. В этом направлении работа также ведется. Сейчас на данный момент ведется восстановление документации, которая сгорела при пожаре. 42 человека должны восстановить свои документы. А в это время в этом нам помогает многофункциональный центр, который непосредственно выезжает в село Актемцы для работы с пострадавшими по восстановлению документации. После восстановления документации должны начаться выплаты по компенсации, компенсационные выплаты. По факту гибели 4 человек, в том числе 2 малолетних детей, Центральным межрайонным следственным отделом Следственного управления Следственного комитета России по республике возбуждено уголовное дело. Расследование продолжается. Ход следствия находится на контроле у руководства Следкома. Дмитрий Тымыров, Георгий Григорьев, Якутия. День за днем. И как сообщила в интервью нашему телеканалу руководитель пресс-службы Главного управления МЧС России по Якутии Ксения Рахматуллина, всего с начала года произошло 567 пожаров. В них погибло 36 человек, из них 8 детей. Для сравнения, в аналогичный период прошлого года погибших было 17 человек. И в большинстве своем причиной пожаров является человеческий фактор. Поэтому в очередной раз мы призываем наших телезрителей быть предельно бдительными и осторожными во избежание вероятных трагедий. Ну а борьбу с пожарами природными, а также отработку вопросов, связанных с обеспечением безопасного пропуска весеннего половодья и паводков в Якутии, отрабатывали на 3-дневных всероссийских командно-штабных учениях сил МЧС России совместно с органами управления и силами единой государственной системы предупреждения и ликвидации чрезвычайных ситуаций. О том, как прошли учения, далее в материале. Все задачи поставлены по вводной. Попрошу соблюдение техники безопасности при выполнении и, конечно же, оперативность и слаженность действий. Учения проходили в местности Усть-Хатын в пригороде Якутска. К месту условного происшествия был выдвинут пункт подвижного управления и аэромобильной группировки министерств и ведомств, отвечающих за предупреждение и ликвидацию чрезвычайных ситуаций. В целом были отработаны моменты как теоретического, так и практического характера. Чрезвычайная ситуация, наводнение и так далее мы ожидаем по реке Лена и по реке Колыма. Заслушивали такие улусы, как Ленский, который вот в 2001 году был полностью затоплен. Мы сегодня послушали готовность сил и средств в Среднеколымского района, где постоянно идут заторы. Но в целом оценили, что наши улусы
Наши силы и средства якутской территориальной подсистемы, они готовы к встрече для дохода. Запланированы и проводятся мероприятия именно по готовности к паводкоопасному периоду, выполнение мероприятий по проведению превентивных мероприятий, по зачернению, по распиловке, по ослаблению прочности льда на затороопасных участках. Такие же мероприятия сегодня у нас проводятся на всей территории, но в частности обращено внимание на Ленский район, Амгинский район, Вилюйский район, где мероприятия проводятся уже практически, и Среднеколымский район, где паводкоопасный период ожидается сложный в этом году. Помимо паводковой ситуации, сотрудники лесопожарных формирований и подразделений Федеральной противопожарной службы МЧС России продемонстрировали свой профессионализм в ликвидации условного очага природного пожара. Также было задействовано воздушное судно. В зону ЧС был высажен десант спасателей. В данный момент проходит погрузка сотрудников МЧС, вертолет Ми-8. Далее с этой точки они, значит, будут взлетать, и далее место приземления буквально здесь будет в 100 метрах. Как вы можете видеть, у вертолета, если десантирование, скажем, в пожароопасную ситуацию, оно происходит обычно с парашютами, но сегодня они будут совершать не прыжок с парашютом, а по специализированному спусковому устройству. Беспарашютное десантирование позволяет сотрудникам МЧС оперативно оказаться в эпицентре событий. Вертолет зависает на 20-30 метров от земли в зависимости от ситуации, после чего уже проходит высадка. Устраняется чрезвычайная ситуация. Этот условный огонь был подожжен, и он якобы угрожает населенному пункту. И в кратчайшие сроки сотрудники должны локализовать данное возгорание. Все отработано слаженно. Общую, наверное, оценку учению дадим удовлетворительную, потому что это одна из лучших оценок. И, конечно, к действию по предназначению в целом группировка Якутской территориальной подсистемы Единой государственной системы предупреждения и ликвидации чрезвычайных ситуаций готова. В завершении учений в Доме правительства Якутска прошло заседание комиссии по предупреждению и ликвидации чрезвычайных ситуаций и обеспечению пожарной безопасности республики о ходе подготовки к безопасному пропуску весеннего половодья с учетом складывающейся обстановки в режиме видеоконференц-связи. Мы получили последний бюллетень гидрометслужбы, где все равно есть тревожные моменты, на которых надо обратить внимание. Это, по сути, по всем рекам. Всегда паводок по республике ровно не проходило. Всегда были тревоги. И мы, конечно, безусловно, должны быть готовы для того, чтобы с минимальным последствием провести эту кампанию. Группировка Якутской территориальной подсистемы РСЧС составляет более 16 тысяч человек, и в целом все поставленные цели и задачи выполнены в полном объеме. Органы управления готовы к действиям по предназначению. Алексей Лукьяненко, Григорий Николаев, Григорий Григорьев. День за днем. Сейчас снова небольшая пауза. В продолжении программы мы расскажем, как оградить ребенка от нежелательного контента и стоит ли это делать вообще, а также изучим проблему раздельного сбора мусора. Не переключайтесь. Мы продолжаем программу. Ленск сегодня из провинциального северного городка превращается в достойную, современную нефтегазодобывающую столицу Якутии. Многоэтажные высотки, как грибы, растут на глазах у жителей. А связано это с реализацией программы переселения из ветхого и аварийного жилья. Ведь Ленск второй после столицы республики по количеству расселяемой жилплощади. Анна Кожевникова побывала на одной из строек. Вот такая просторная трехкомнатная квартира ждет участников программы переселения в уже практически готовой новостройке. Одна только прихожая, 8 квадратных метров, длинный коридор, 3 раздельные комнаты, 2 санузла, а бонусом идет балкон в одной из спален, 2 окна. Эти квартиры находятся в новом жилом квартале, расположенном в районе улиц Нюйская, Якутская и Рабочая. Жилой комплекс состоит из 3 девятиэтажных домов, построенных в едином стиле. В дальнейшем здесь будет произведено благоустройство придомовых территорий. На сегодняшний день ведется строительство 2 многоквартирных домов. Да, они в этом году должны завершиться. Да, посмотрели ход строительства. Пока рисков не видим, то что сроки могут быть нарушены.
компаниями, застройщиками уже начинается подготовительные работы по строительству 3 дополнительных домов по этапу 2021 года. В целом в этом районе уже введено в эксплуатацию 5 домов в рамках реализации программы переселения из ветхого и аварийного жилья и 2 дома по другим муниципальным программам, а также детский сад на 315 мест. В 2022 году начнется строительство школы на 900 мест. В дальнейшем в этом же районе по улице Рабочая будут возводиться еще дома по программе переселения. В Ленском районе, в городе Ленске, у нас самый большой объем аварийного жилья в отдельно взятом населенном пункте. И, соответственно, внимание со стороны правительства уделяется достаточное, да, и здесь должна быть уверенность, что мы в установленные сроки программу полностью завершим. Сегодня уже на одной строительной площадке ведутся работы по подготовке территории, а на другой площадке уже ведутся работы по устройству нулевого цикла. На данном этапе один дом жилого комплекса по улице Якутской практически готов. Уже обшит фасад, проводятся внутренние отделочные работы. Во второй 9-этажке устанавливают окна и балконные двери. Осенью планируют создать оба жилых объекта. Пока желающих получать квартиры больше, чем тех, кто подал заявки на компенсационные выплаты. Продолжается реализация программы переселения граждан из аварийного ветхого жилья. По этапу 2021 года планируемая площадь к переселению составляет 28 111 квадратных метров. Это 570 жилых помещений. 210 жилых помещений стоят на выплату компенсации. Этап реализации 2021 года оканчивается со сроком реализации не позднее декабря 2022 года. В этом году начнется строительство еще 2 9-этажек за домом 26 по улице Портовской, тоже по программе переселения. Там сейчас ведутся подготовительные работы, площадку огородили, зачистили территорию. По планам там у нас 2 9-этажных дома, общее количество 168 квартир. 2 дома у нас разбиты на 2 этапа, предполагаемый ввод 22-23 год. Основные проблемы с прошлого года у компании-застройщика сохранились. Они связаны с пандемией. Одна из них – затруднения в заводе иностранной рабочей силы. Как сообщил директор по производству, они неоднократно обращались в Центр занятости населения и Ленска, и Якутска. Но, к сожалению, никого мы не получили. Вот сейчас маленько приоткрыли границы Российской Федерации. Потихоньку трудовые кадры подтягиваем. Еще одна проблема. Возросла стоимость стройматериалов за год на 30%. А индексация цены на закуп квартир со стороны республики произошла всего на 5%. Мы имеем свое собственное производство, за счет чего как-то можем маленько тут держаться. У нас свой карьер, добываем гравий, делаем щебень, добываем песок. То есть обеспечиваем себя также бетонным заводом в отношении бетона, раствора, блоков стеновых, фундаментных. На этом как-то получается маленько еще экономить, что ли, если сравнивать с тем, что если мы покупали бы где-то на стороне, приобретали, то было бы совсем уже невыгодно строить. Дома, построенные по программе переселения, становятся не только комфортным жильем для новоселов, но и украшают архитектуру Ленска, создавая ее неповторимый облик и превращая провинциальный городок в достойную нефтегазодобывающую столицу Якутии. Анна Кожевникова, Виталий Андреев, Ленск. На этой неделе Общественная палата России и Республики провели круглый стол. Тема коснулась информационной безопасности детей в сети интернет. В целом обсуждали один единственный вопрос – каким образом контролировать, что смотрят наши дети и возможно ли это сделать. Между тем, эта проблема касается не только подростков, но и детей дошкольного возраста. Популярные видеохостинги сегодня пестрят контентом, который больше можно отнести не к мультикам, а к кибермусору. Ульяна Шагина узнала, чем интересуются дошколята, насколько полезны современные мультфильмы и стоит ли ограждать их от всего этого. Мой 4-летний внук очень хорошо рисует. У него талант к художеству. И то, что меня удивило, он нарисовал меня с какими-то странными существами. И я очень удивилась и спросила у него, кто это такие. И он мне объяснил, что это какие-то сиреноголовые.
А вот и он, тот самый сиреноголовый, издающий ужасный стон существо с 12-метровым высохшим телом, костлявыми руками до земли. Вместо шеи и головы сирены и длинный язык. От него сегодня фанатеют почти 100% детей до 7 лет. И каждый может много интересного рассказать о нем. У него 2 сирены. А язык у него какой? Язык длинный. Он издает его звуки. Издает звуки, страшные звуки. Просто берет своей рукой и человек. Не секрет, что в каждой семье современные гаджеты давно стали главными помощниками родителей. Хочет взрослый отвлечь или занять ребенка, включает ему YouTube и погружается в свои дела. В 2017 году ситуация с детским контентом в этом видеохостинге была еще хуже. Тогда разразился скандал, так называемый Эльзагейт, когда пользователи обнаружили в мультиках сцены насилия, сцены похищения и другой запрещенный контент. Многие ролики тогда были удалены, но, как оказалось, не все, потому что, видя эти мультики, волосы встают дыбом. Давайте немного ознакомимся с детским контентом. К примеру, беременные персонажи, Барби, Эльза, маленькие девочки или даже сам Человек-паук. Еще один любимый персонаж – бабушка Гренни, без глазных яблок, убивающая других персонажей. Или еще хуже – агрессивное азиатское кино. Родителям не всегда приходится контролировать за тем, что они смотрят, их дети. И я бы хотела услышать мнение психолога, детского психолога, как обезопасить наших детей дошкольного возраста. Главное не запрещать. Вот ответ профессиональных психологов. Ведь все мы знаем, что запретный плод, он всегда сладок. Узнать, насколько нанесено травмы ребенку, да? Боится ли он темноты, боится ли он каких-то, чего-то еще, того же самого сиреноголового и так далее. Да? Мы можем просто получить информацию и направить его курс на другой контент, более щадящий. Второй возможный выход из ситуации – это полностью запретить в определенные часы. Но при этом вы должны, чтобы не нарушать границ, да, не нарушать именно детско-родительские взаимоотношения, если вы не хотите, чтобы ребенок получал травму именно на том, что ему родитель запретил, а сам пользуется, да, то вы должны вот эту традицию вводить в свою жизнь. Информационщики советуют, к примеру, скачивать специальное программное обеспечение, чтобы контролировать то, что хотели бы показывать своим детям. Это фильтрация контента вот называется. Они фильтруют контенты, они запрещают детям заходить в нежелательные сайты, использовать нежелательные программные обеспечения. Это отдельная услуга, например, у операторов связи, и его можно купить, да, за дополнительную плату. Но при этом родители, как всегда, пренебрегают, и они используют их. Есть еще один выход. Тем, кто не знает, это официальная версия YouTube для дошкольников, YouTube Kids. Контент здесь также оставляет желать лучшего, но, по крайней мере, его можно регулировать, собирая нужные мультики в определенную папку. Наша задача – учить родителей. Поэтому, скажем, многие школы разрабатывают специальный родительский всеобуч. Для родителей, скажем, начальной школы одна тематика идет, для родителей 5-8 классов другая тематика. А в садиках есть такое? В садиках, скажем, пока на садике мы не переключились, но я думаю, что вот после сегодняшнего круглого стола мы наверняка перейдем и в детские дошкольные учреждения. Комплекс мер по информационной гигиене пока совершенно сырой и не охватывает каждого родителя, по крайней мере, на уровне Якутии. Вот цифры. В 2020 году всеобучем было охвачено всего 20 тысяч родителей в республике. Цифра ничтожно мала, но регион работает над этим. К примеру, в середине недели Общественная палата провела круглый стол по мерам безопасности детей в сети интернет. Основной очень такой момент в этой работе – это психологическая безопасность. И в работе нашего круглого стола принимают участие именно профессиональное сообщество психологов, клинических психологов. Но я думаю, что разговор должен получиться очень интересный. И основным результатом нашей работы должно стать принятие резолюции, рекомендаций, которые лягут в основу по совершенствованию деятельности в этом направлении.
Между тем, на уровне страны требует актуализации разработанная в 2017 году концепция по информационной безопасности. Современные технологии меняются стремительно. И тут задача органов власти – успеть за этими изменениями. При этом как можно быстрее вовлекая в этот процесс и самих родителей. Ульяна Шагина, Георгий Григорьев, Якутия. День за днем. Перейдем к мусорной теме. Приняты меры по решению проблемных вопросов с обращением с твердыми коммунальными отходами в Алданском и Нерюнгринском районах. В целях эффективности реализации новой системы обращения с твердыми коммунальными отходами южная зона деятельности региональных операторов по обращению с ТКО будет разделена на Алданскую и Нерюнгринские зоны. На сегодняшний день объявлен конкурсный отбор по определению региональных операторов. Срок завершения конкурсного отбора – 27 апреля. Ну а тему раздельного сбора мусора уже давно начали продвигать якутские экоактивисты. Так, благодаря неравнодушным жителям столицы республики, уже не в одном дворе города стоят специальные контейнеры для раздельного сбора. О том, как осуществлять разделение отходов и в чем заблуждаются сторонники традиционных мусорных полигонов, расскажет Саргалана Неустроева. Один из главных аргументов тех, кто не собирается переходить на раздельный сбор и осознанное потребление в том, что все вторсырье все равно попадет на свалку. Следовательно, все потуги улучшить экологическую обстановку в республике тщетны. Однако это не так. Те фракции, которые мы предлагаем сортировать в пилотном проекте, это картон, алюминиевые банки и бутылки. Также мы всегда рекомендуем жителям города отделять отдельно крышки и батарейки. Там тоже нет никакой сложной подготовки вторсырья. Мы после заготовления вторсырья его сбываем, и на вырученные деньги нам удается содержать штат людей и даже где-то зарабатывать, и эти деньги вкладывать дальше в развитие. За 1,5 года работы якутская экологическая компания установила 20 пунктов сбора. А уже к середине мая в Якутске таких баков станет 30. При этом около 90% вторсырья генерирует бизнес. Эта огромная гора вторичного сырья принадлежит всего лишь одному торговому объекту. В неделю здесь собирают от 70 до 100 кубов картона. Только представьте, что будет, если каждый предприниматель в городе перейдет на раздельный сбор. Как признается руководитель экокомпании, сейчас подготовка вторсырья стремительно развивается как бизнес. И порой за картон буквально приходится конкурировать. Все вторичное сырье города приезжает сюда, на производственную базу якутской экологической компании. Весь этот картон будет сортироваться вручную. Поэтому очень важно подходить к вопросу раздельного сбора серьезно. 20% они осознанно это делают. А так в основном мучаемся, а что еще сделать? Короче, мы забираем только картон и как сортируем там. Там же у них ставка же идет как наподобие ячейки. Ячейки отдельно, полиэтилен отдельно, картон отдельно. Подготавливать вторсырье для сдачи в пункты легко. Здесь для каждой фракции предусмотрены свои правила. Тот же картон необходимо очистить от всего лишнего, плоско сложить и аккуратно бросить в контейнер. Алюминиевые банки надо просто сполоснуть. Сложнее с пластиком. Здесь некоторые виды сырья пока невозможно переработать. В таком случае необходимо просто обратить внимание на маркировку. Работа якутской экологической компании начинает приносить плоды. Постепенно люди вовлекаются, хоть и несерьезно, но это дело привычки. Главное – начать. Мы в основном картоны эти скидываем, а пластмасс именно нет. Летом, вообще в теплое время года, когда есть возможность вывозить мусор, то мы этим занимаемся. А зимой тут нереально. Занимаемся, да. То есть картон, пластик? Да, мы отделяем, ага. Так, интересно тоже, да. Ага. Картон сдаете, пластик? Да. Эко-движению в Якутии уже несколько лет, однако обороты оно начало принимать относительно недавно. Во многом этому способствовала и интернет-деятельность активистов. Так, в инстаграм-аккаунте компании периодически появляются интересные эксперименты, а пост о сборах сырья в якутские морозы и вовсе сыскал славу за пределами региона. Итог. Нам не удалось растворить пластиковый пакет ни в одном из сильнейших реактивов. Возможно, им просто требуется больше времени. Но мы должны понимать, что в природе такие благоприятные для разложения условия образуются крайне редко. Пластиковая эпидемия – это реальность сегодняшнего дня.
По данным Всемирного фонда дикой природы, человек съедает в неделю 5 грамм пластика, что сопоставимо с размером банковской карты. Несмотря на все сложности, уже сейчас компания подумывает над разработкой других интересных мероприятий в рамках проекта. Загадывать пока не хотят, все-таки есть еще над чем работать. Однако уже сейчас можно с уверенностью сказать, Якутск ждет гораздо более экологичное будущее. Саргалана Неустроева, Григорий Николаев, Якутск. Сейчас небольшая пауза, не переключайтесь. Далее в программе мы расскажем о новой постановке Якутского драмтеатра о Великой Отечественной войне, а также узнаем, как десятки талантливых музыкантов из разных стран боролись в Москве за звание лучших. Среди лауреатов есть и якутяне. Продолжаем программу. В Нерюнгринском музее истории освоения Южной Якутии состоялась торжественная церемония передачи предметов Великой Отечественной войны, которые сохранились в военном комиссариате города Нерюнгри в 18-й школе. Боевой орден, письма летчика и экземпляр личного дела. Об исторических экспонатах расскажут наши коллеги. 9 мая прошлого года на улице города Нерюнгри был найден неизвестный орден. Он был передан в военный комиссариат для выяснения, кому он принадлежит и какова его история. Я дежурил по военкомату, и женщина пришла с улицы и принесла в руках 2 ордена. Вот. Но один орден он не представляет никакой ценности, то есть это чисто знак. Вот. А второй орден Отечественной войны. Я его передал комиссару, вот, но командир немножко подумал и, значит, решил, что я должен заняться поисками. Вот. Но одному заниматься поисками как бы может быть не с руки. И как раз вот я начал работу в 18-й школе, и мы организовали группу поисковую, как бы группу. Вот, назвали ее «Мы из будущего». Вот, ребята 10 класса в прошлом году они были, значит, помогали. И мы все вместе организовали эту работу по поиску владельца этого ордена. Был сделан официальный запрос в Центральный архив Министерства обороны Российской Федерации. Из ответа стало известно, что обладательница боевого ордена Клавдия Петровна Нейрус, 1925 года рождения, уроженка города Серпухов. В течение года ребята старались отыскать членов ее семьи, давали объявления в газете, но никто не отозвался. Тогда было принято решение, что орден времен Великой Отечественной войны будет передан на хранение в Нерюнгринский музей истории освоения Южной Якутии. Орден номерной, орден Отечественной войны 2 степени. Он не просто будет лежать, будет работать. И ближайшая выставка, которая будет посвящена Дню Победы, скорее всего, он будет там выставлен. Следующим предметом, который отныне будет храниться в стенах музея, стал экземпляр личного дела участника Великой Отечественной войны и первостроителя города Нерюнгри Николая Даниленко. Первые экземпляры личных дел, они хранятся в Центральном архиве Министерства обороны. Поэтому передавать их кому-либо сторонним организациям мы не можем. Вот. А вот это личное дело, это второй экземпляр личного дела, который подлежит уничтожению. Вот. Но уничтожать дело, которое принадлежит участнику Великой Отечественной войны, тем более он офицер, старший офицер, майор Даниленко, еще который оказался и при этом первостроителем города, вот, ну, рука не поднялась. На временное хранение музей принял письма летчика Игоря Збинского, истребитель которого был сбит в районе Сталинграда в 1942 году. Его личные письма жене и родителям берегла соседка, которая спустя много лет передала их сотрудникам Нерюнгринского военкомата. Экспонаты очень уникальны, поскольку несут с собой историю. Вот письма у нас датированы 1936-1942 годом. Конечно, мы сожалеем, что пока взяли на временное хранение, но надеемся, что все-таки рассмотрим вопрос положительно. И эти письма в количестве 54 штук мы получим на постоянное хранение, которые будут не просто лежать у нас, а будут работать на выставках, будут ученики по ним заниматься, поэтому будем очень рады принять их на постоянно. Истории боевого ордена, писем летчика и экземпляра личного дела не пересекаются, но при этом имеют большое значение для знакомства современного поколения с историей. Все эти предметы займут достойное место рядом с другими экспонатами времен Великой Отечественной войны. Екатерина Павлова, Вадим Барашков, Нерюнгри.
Звание «Народный артист Республики Саха-Якутия» накануне присвоили Келле-Пелле Вере Григорьевне, артистке драмы Русского драматического театра имени Пушкина. А звание «Народный писатель Республики Саха-Якутия» удостоился Федоров Владимир Николаевич. Премьера его спектакля прошла в столичном драмтеатре имени Пушкина. Также зрители смогут увидеть постановку 27 апреля, в День Республики. Как готовился театр к премьере, в сюжете Надежды Саханской. В Русском театре состоялась премьера спектакля «Запасной аэродром» в постановке Андрея Борисова по пьесе Владимира Федорова. «Запасной аэродром» – это спектакль о строительстве авиатрассы Алсиб репрессированными, но не сломленными духом людьми. Сам спектакль должен был встретить зрителей еще в прошлом году, если бы не пандемия коронавирусной инфекции. Надо сказать, что авиационная тема не новинка для наших театралов. «Запасной аэродром» станет продолжением темы воздушной трассы Алсиб, уже однажды затронутой в легендарном спектакле «Два берега одной победы». Это рассказ о том, какая доля в сложное для страны время выпала на плечи тех, кто приближал День Победы глубоко в тылу. По словам Андрея Борисова, этот спектакль не сколько о судьбах людей и о строительстве аэродрома, а скорее больше о женщинах. Написано под героев. Но с другой стороны, все-таки это же история, женская история. И все-таки главные героини этого спектакля – женщины. Поэтому весь женский состав, актрисы Русского театра, они все играют в этом спектакле. И у каждой своя судьба, своя роль, своя любовь, свои мечты. «Запасной аэродром» возвращает зрителя в грозные 40-е годы прошлого столетия. Постановка о любви, жизни и настоящем подвиге трогает до глубины души своей жестокой правдивостью. Репетиции, читки, примерки – все это обыденно для актеров перед премьерой. Гораздо сложнее бывает настроиться на роль и выделить для себя те моменты, которые помогут отличить актера от персонажа, или же, напротив, найти что-то общее со своим героем. Копаюсь в себе и ищу ту строгость, ту аккуратность, ту его черствость, жесткость, злобу. Ну, коллеги скажут, что я добрый человек, и мне роль тяжело дается. Ну, как говорится, в каждом злодее ищи доброе, и надеюсь, что результат будет хороший. Новая пьеса творческого дуэта Борисов-Федоров расскажет зрителям Русского театра о строительстве аэродромов, заключенными Колымской, Чукотской и Якутской части ГУЛАГа. Находясь в тяжелейших условиях, заключенные делали все для победы в Великой Отечественной войне. На территории Якутии было больше 100 лагерей ГУЛАГа. Люди об этом забыли. Мне хочется напомнить, раз, а во-вторых, хочется показать, что в те времена те люди, которые даже в таких условиях оказывались, они все равно все работали на победу, они все думали о стране. Вот такой удивительный момент был. А материалов об этом у меня было достаточно много. Я в свое время проехал по многим лагерям, видел заключенных, так что в этом смысле было над чем работать и с каким материалом. Любовь и ненависть, вера и предательство, высокие и низменные человеческие качества – все это – квинтэссенция нового спектакля, который можно увидеть в драматическом театре имени Пушкина. Надежда Саханская, Григорий Охлопков, Якутск. Якутский Прометей. Так говорят о первом якутском композиторе Марке Николаевиче Жиркове. В Москве на этой неделе завершился первый международный конкурс молодых пианистов, названный его именем. Десятки талантливых музыкантов из разных стран боролись за звание лучших среди участников и лауреатов, и якутские ребята. Все подробности у Максима Кардозу. Это легендарная Московская консерватория имени Чайковского, одно из лучших в мире музыкальных учебных заведений. Выступать в этих стенах – большая честь для любого исполнителя, тем более для юных дарований, которые принимают участие в первом международном конкурсе пианистов имени Марка Жиркова. И локация эта выбрана не случайно. Сам Марк Жирков закончил Московскую консерваторию.
Марк Жирков, самоучка из якутской деревни, поступил в музыкальный вуз в 1933 году в возрасте 40 лет. И в отличие от своих сокурсников, у него была огромная мотивация в получении знаний, чтобы потом делиться ими с земляками. Марка Жиркова называют Прометеем, феноменом, новатором. Его заслуга – это появление первой детской музыкальной школы, драматического кружка, национального хора, оркестра якутских инструментов. Он еще был ученым, понимаете, он занимался фольклористикой, он был очень уважаемым людей среди Хасутов. И у него была написана монография о Якутском национальном оркестре. Когда якутяне впервые увидели, познакомились с историей, создания, возникновения якутских музыкальных инструментов. Скажем, это якутский хомус, якутский шаманский бубен, якутская скрипка крымпа. Ведь до этого просто все играли, но ведь не знали, откуда это все происходит. И вот он все это очень красиво исследовал и разложил. Этот конкурс еще до начала назвали настоящим прорывом для якутской культуры. В течение 3 дней впервые так массово музыка композиторов из нашей республики звучала в стенах знаменитой консерватории имени Чайковского. По условиям конкурса пианисты обязательно исполняли произведения якутских авторов. Для меня очень много было интересных откровений вот именно современных якутских композиторов, не только вот произведения Марка Николаевича Жиркова, а вот там Михеева, например, была очень интересная тема с вариациями. Ну и, в общем-то, когда мы выбирали программу для заключительного концерта, мы старались, чтобы познакомить публику с этими произведениями. Конкурс проходил в 3 возрастных категориях: младшая, средняя и старшая группы. Всего 30 пианистов из самых разных стран. Россия, Япония, Китай, Сербия, Колумбия. Представительство получилось внушительным. Где-то 2 месяца готовился к конкурсу. Мне преподаватель про него сказал, и было очень интересно. Я играл Герасимова «Халарок». Но я сначала не очень понял, в чем суть этого произведения, но постепенно начал понимать, и это было очень интересно. Из Якутии также приехало много талантливых ребят. Они были представлены во всех категориях. Саргалане Гоголевой 14. Она ученица ДШИ номер 2. Перед конкурсом девочка каждый день ходила на репетиции, не пропускала занятия даже в выходные. Для жюри Саргалана сыграла сразу 4 произведения. Я уже привыкла к сцене, поэтому не очень сильно волновалась, но я думала, что я забуду ноты прям. И поэтому... Но когда я вышла на сцену, я сразу все вспомнила. И было очень легко. Я очень рада, что поучаствовала в этом большом конкурсе. И я довольна. Игорь Захаров – выпускник Высшей школы музыки Якутии. В старшей категории он стал лауреатом 1 степени. Исполнитель уверен, что этот конкурс – невероятная площадка для самовыражения. Мы показываем свою культуру, свою самобытность, и свою музыку, искусство. Наше искусство – это, как бы скажем, приличная академическая музыка в особенности, потому что для фортепиано и для различных инструментов вокальные произведения написано очень достаточно много, и играть якутскую музыку – это очень ценно. Да. В призерах оказались и другие музыканты из нашей республики, а гран-при конкурса увозит домой представитель Китая Ляо Тинхун. Все победители получили дипломы и денежные призы от 10 до 150 тысяч рублей. Кстати, организаторы уже объявили, что конкурс станет традиционным и будет проводиться раз в 2 года. Максим Кардозу, Джур Березкин, Москва. Ну и в завершении программы, как говорится, вишенка на торте. Сборная России впервые в истории победила на командном чемпионате мира по фигурному катанию, прошедшем вчера в японской Осаке. Первое место по итогам произвольной программы в соревнованиях одиночниц заняла 17-летняя Анна Щербакова. Второе место досталось японке Каори Сакамото, а бронзу взяла россиянка Елизавета Тухтамышева. Таким образом, в общем зачете сборная России набрала 125 баллов, став лидером чемпионата, обогнав команды из США и Японии. В конце марта серебряный призер Олимпиады 2002 года и тренер Илья Авербух отмечал, что в команду России вошли лучшие фигуристы страны, которые должны выиграть соревнования, так как российская сборная самая сильная сборная в мире.
Ну, по сравнению со вчера, другое дело. Другое дело. В лучших традициях победного российского парного катания. Молодцы, ребята, абсолютно чистое катание. Что ж, именно такой была эта неделя. Наши корреспонденты продолжают следить за развитием событий. Вы смотрели программу «Якутия. День за днем». Для вас в студии работал Иван Лазаренко. На этом я с вами прощаюсь. Берегите себя и до встречи в эфире.